особенно всех докторов. Хотя я по образованию чисто терапевт, но по призванию я себя назвал натуропат, потому что занимаюсь исключительно натуральными методами лечения. И по сей день тоже я консультирую. Совершенно недавно перед отъездом в Крым к нам в Одессу, ко мне в Одессу заехала одна из моих пациенток из Канады. Она была на Украине. И специально заехала, чтобы увидеться, поблагодарить человека, которого вытаскивал из глубочайшей депрессии ну, больше, наверное, полутора лет. Ну и удалось, человек стал менеджером, развивает бизнес там в Канаде. Недавно тоже была такая история совершенно интересная. У всех есть дети, которые учатся в институтах, да, и тут присутствует uh -huh. тоже я вижу молодежь, я очень рад. Видите, да, да, и сами, которые учатся, ну по крайней мере есть, наверное, у кого-то и внуки, кто присутствует, которые учатся, да, в институтах, в училищах. Одна моя знакомая говорит: вот у сына сын позвонил, говорит, мама, я отупел или не могу понять, что происходит. А это что такое? Говорит, ну ничего не входит в голову. Говорит, вот сижу, слушаю лекцию, ноль, полный ноль. Никакой, воспри... никакой восприимчивости, ничего не остается, ничего не фиксируется, нет никакой концентрации. Э -э она спросила, что, как? Я говорю, давай мы попробуем просто элементарную вещь. Э -э Использую маточное молочко, которое здесь есть, и кинка. Форевергинка называется. Через неделю, через неделю этот ребенок звонит и говорит: "Мама, все класс, открылась голова". Я начал воспринимать. Да, вы смеетесь, а действительно это же действительно серьезная проблема. Проблема, причем, которая тотальная во всем мире. Это концентрация, это память, это КПД мозга, особенно те люди, которые в бизнесе, неважно, это фореверский бизнес или другой бизнес, люди должны сконцентрированы быть. Принимать, ну так вперед. Хорошо. И э, когда э, наши друзья, которые в другом бизнесе, которые зарабатывали в свое время значительно больше, чем мы, э, они употребляли эту продукцию и говорили, мы раньше в два часа трупы интеллектуальные трупы и физические трупы. То есть количество кофе, которое вы пивали, количество сигарет, которые вы куривали, это были десятки чашек, десятки литров. Невозможно было себя настолько взбодрить и поднять этот тонус для того, чтобы выполнять до конца дня элементарную работу. Так эти люди говорили, мы говорит до 6 часов пашим, говорит, пашим. Да, так, что на нас смотрят и задают вопросы, что с, нами, с вами произошло. Да, что вы, как вы. Ни кофе, ни сигарет, ни отдыха. Да? То есть, как белка в колесе и никакой усталости. И КПД мозга увеличилась в несколько крат. Что пили? База ⁇ это очистка 9. Есть такая программа. Это база. Это потрясающая программа. Когда я о ней услышал, что компания ввела эту программу, то есть, в принципе, продукты все, которые нам известны были, но способ его, их применения, я понял, что это бомбовая программа, которая действительно э, очень много изменит. И всех своих пациентов, неважно какая проблема, неважно, я начинаю с очистки 9, неважно сколько лет, то ли это, самый младший возраст у меня был, это 9 лет, самый старший 90. Ну, у меня так случилось, да. Может, у кого-то есть другие цифры, и, тем не менее я считаю ограничений здесь нет. Изучите эту программу "Очистка 9" и начните с нее, если кто-то пришел сюда впервые для того, чтобы вы поняли, да, что это за компания и какого качества это, это эти продукты. Начните с программы "Очистка 9". Это потрясающая, великолепная программа. "Очистка" понятно, да, логически. Программа для очищения организма. Многие говорят, я учился в мединституте и доктора, которые здесь присутствуют, совершенно одинаково нам вливали в голову о том, что алоэ это иммуно иммуностимулятор. И все проблемы, которые связаны с онк, это противопоказания для приема алоэ. Кто это не знает, да? Или кто это не слышал? Даже молодежь это слышит сегодня. Так вот, я совершенно официально заявляю, да, я своим именем это заявляю, что это бред. И это абсолютно не соответствует истине. Я общался с людьми, которые у нас в Одессе работали в клинике Филатова, в лаборатории. Есть еще такие аборигены у нас, да? И, э, которые выжили, так вот они говорили, даже Филатов использовал свое алоэ как иммуностимулятор при лечении рака. Но у нас это совершенно другой алоэ, принципиально отличающийся от того, что делал Филатов. Это как, я не знаю, как москвичи Мерседес сравнить, да, приблизительно, чтобы вы понимали. Здесь нет вообще никаких э, элементов биостимуляции, вообще отсутствует в природе, в этих продуктах. Чтобы понимали, да? И вот недавно мне звонили и говорили о таких ситуациях. У мальчика рак мозга, и ему 12, 12 лет мальчику, ему сделали химию, облучение. Так послушайте что самое интересное. Мальчик находился в клинике и на осмотр пришла профессура находились несколько детей, и профессор говорит, а где же этот больной? Мальчика начали искать, который облысевший который бледный, который э ослабленный, да, как понимаете, да? А это розовощёкий здоровый, активный ребенок со стопроцентной формулы крови, идеальной. Он начал употреблять все наши продукты где-то за две недели до начала и химии, и облучения. Во время химии облучения он это принимал, соответственно, после. Еще раз говорю, это продукт, который не имеет биостимулирующих веществ. В природе их нет. Они формулируются, формируются, вернее, только в определенных условиях. В темном, холодном месте, да? Помните, как делалось? Все мои женщины, в смысле пациентки, которые, которые э, каким-то образом, это сейчас так называется, да? каким-то образом да, были у меня как пациентки э, с по разным проблемам, мастопатии, фибромиомы, ну все, что присутствует практически у каждой второй женщины, в обязательном порядке употребляли продукты алоэ. И еще раз такое уточнение, крайне важное. Скажем, я как врач не нашел еще того средства, которое можно найти, которое можно отнести к панацеи. как бы хорошо продукт этот не работал, но я не могу назвать его панацеей, потому что он не может излечить все. Запомните это. Он не может это сделать. Он может помочь во всех спектра, да, в большей или меньшей степени. А излечить, извините, панацеи я не знаю. Недавно мне тоже звонили из Америки, мои пациенты, там ребенок, у которого была раковая ситуация с кровью. На сегодняшний день ему отменили практически все лекарства. Абсолютно все. Полностью. То есть полностью нормализовалась формула крови. Период это около двух лет. Я сейчас вам расскажу интересную историю из своей практики. Кто медики, особенно поймут это. Все знают, что такое <реком> да? Ну Есть такое явление, заболевание почек, которое может привести к смерти. Да? Если... Там, остаться в руках. Это, это серьезная проблема почек. Э -э лет, лет, лет 10 назад, наверное, это, э -э, этот ребенок ко мне попал. Это была девочка, у которой сформировался гломеруланефрит после нескольких пиелонефритов. Она была аллергик на все антибиотики. На все. И Ребенок на следующий день уже в реанимации, в тяжелейшей ситуации для жизни. Когда мы начали с ней работать, я ей дал алоэ, я ей дал м -м, прополис, по-моему, вот, это, вот да, эти продукты были. И ребенок перестал попадать в реанимацию. Она ходила во, при всех самых активных формах эпидемии гриппа в школу и даже не чихнула и не кашлянула. На момент начала нашего знакомства она употребляла 10 таблеток преднизолона ежедневно. 9 лет ребенку. Девочка, да. Сегодня это абсолютно здоровая девочка. Я с ней работал два года. С нашими продуктами после этого мы мы где-то за год вывели ее на пол таблетки преднизолона в день снизили потом она перешла на цитостатики и потом отменились цитостатики это абсолютно здоровый ребенок она забыла что такое что она была безнадежна как говорится больным человеком. у меня сейчас есть пациент которому наши нефрологи сказали ваш поезд ушел Представляете эту ситуацию, да? Это значит, человек готов умирать в том плане, что ему никто не поможет и ничто не поможет. У него одна почка, и она перестала работать. Но при этом э, этот доктор попытался ему дать какой-то китайский бат, ну как бы для поддержки. Э, я с ним проработал неделю этот парень абсолютно пожил всего лишь навсего э -э процессы, еще... важно что вы понимали все что в организме происходит да на все эти процессы абсолютно все процессы могут воздействовать все эти продукты опять же в большей или меньшей степени и база это продукты алоэ это базовые и продукты пчела. Пчел, производство пчел. Есть в компании справочник, такое называется, справочник по продуктам, где описан каждый продукт. Изучите это, особенно это касается докторов, и вы поймете, где и как это можно использовать. Я вам желаю удачи.